Это очень перспективное направление с точки зрения и как отдельного вида спорта, и также как пропаганда классического баскетбола. Это рассматривается и ФИБА, но, естественно, мы разделяем это мнение, что это очень действенный инструмент популяризации баскетбола. Вот. И сейчас мы работаем над документами создания ассоциации лиг баскетбола 3 на 3 всеукраинской ассоциации лиг, которая бы могла координировать и качественно организовывать подобные соревнования всеукраинского уровня. Сейчас мы заканчиваем документы, на основании которых будет проводиться лига, всеукраинская лига баскетбола 3 на 3 среди школьников, причем характерной особенностью ее будет то, что это будет, будут команды средних школ. Они не будут представлять ДСШ, они не будут представлять клубы. Это лига средних общеобразовательных школ. Она будет проводиться совместно с Министерством образования и Министерством спорта. Есть принципиальная договоренность. В принципе, об этом в одном из выступлений уже говорил президент страны, упоминал. Сейчас заканчивается доработка документов, и с Нового учебного года она начнет свою жизнь. Мы в процессе подготовки документов создания Лиги 3 на 3 студенческой. Она еще не так глубоко проработана. То есть вот мы начинали с руководителем ассоциации, с президентом ассоциации студенческого баскетбола Украины, с Гуровским. Михаил Захарочем обсуждать этот вопрос. Как раз завтра мы встречаемся, Это один из вопросов встречи. Вот совместно с Ассоциацией студенческого баскетбола мы создадим эту лигу студенческого баскетбола три на три.